А вот если Кабмин республики возглавит аварец Газимагомедов, то вопросительный знак появится над головой главы Дагестана Рамазана Абдулатипова. К слову сказать, в Кремле уже подумывали поломать эту систему. И даже были планы отдать право руководить республикой Кумыку. Но нашлась причина, интересная причина. В кремлевских кулуарах относительно недавно вернулись было к обсуждению вероятного назначения главы Дагестана Кумыка Шамсудина Дагирова, начальника Академии государственной противопожарной службы МЧС России, находящегося в близких дружеских отношениях с министром обороны страны Сергеем Шойгу. Но от этой идеи в Москве отказались сразу же после того, как с подачи Абдулатипова решили, что подобный кадровый шаг приведет к нарастанию пантюркистских настроений не только в республике, но и в регионе в целом. От одной этой мысли, утверждают источники черновика, в Кремле сильно занервничали и решили задвинуть проверенного МЧСовца в резерв. Делится с читателями общественно-политический еженедельник.